Хочешь дизайнерский ремонт, но при этом бюджет ограничен. Окей, записывай, что делать. Вместо встроенного шкафа на заказ покупаем обычный шкаф, встраиваем его. По желанию меняем ручки. Если хочется шкаф-потолок, то покупаем достаточно высокий, чтобы оставшееся расстояние закрыть гипсокартоном. Благополучно пропускаем подготовку стен под покраску и выбираем однотонные матовые обои метровой ширины. Кстати, можно использовать обычный малярный флизелин, и если поклеить его аккуратно, получится эффект стен под покраску. Бюджетную плитку с рисунком не берем, это выглядит дешево. Покупаем однотонную, делаем необычную раскладку, и можно использовать контрастную или цветную затирку. Даже в отделке от застройщика затирку можно перекрасить.